Это программа Донбасс Реалии на Радио Свобода. и Алексей Мацука. Приветствую вас. Год назад Украина усилила контроль в зоне конфликта. Так, на неподконтрольную государственной власти территорию на востоке Украины можно попасть только по пропускам. Данные дополнительные меры безопасности были приняты в связи с тем, что военный конфликт, вероятно, затягивается на неопределенное время. Но пропускная система дала не только меры безопасности, но и привела к к такому явлению, как контрабанда товаров на оккупированные территории. 1 марта на дороге между Лобачевой и Трехизбенкой была расстреляна еще одна сводная мобильная группа. Трое ее сотрудников получили серьезные ранения. Инцидент случился неподалеку от места, где в начале осени был убит волонтер Андрей Галущенко, известный как Эндрю. Но этот расстрел уже не второй. На участке лобачева трехизбинка это уже пятая группа, которая попала в ловушку боевиков. Подробнее в сюжете из Луганской области. Это опорный пункт-фасад в околицах Счастья. Расположен он за единственным уцелевшим в Луганской области мостом через Северский Донец, который соединяет оккупированную территорию с подконтрольной украинским силовикам. Контролирует его 92-я бригада вооруженных сил Украины. Все время вокруг этого моста ходят слухи, что по этому мосту будут переправлять контрабанду. Говорят, что мы будем участвовать в этих заговорах. Чтобы ничего не участвовать, вы видите, что контрабанда здесь не пройдет ни при любых условиях мост сильно укреплен, видите, заминированный, впереди дорога заминирована. Тут стоят гибионы, укрепления всякие, поэтому эти гибионы за считанные секунды, за минуты нельзя убрать. О причастности к контрабанде 92-й бригады заговорили после расстрела сводной мобильной группы «Эндрю». Одним из первых такое заявление сделал руководитель области Георгий Тука. По его мнению, контрабанда должна идти на другом участке в веренном бригаде. Ценные грузы перевозятся не в фурах, а в небольших сумках через переправу. Якщо вдалося перекрити рух великогабаритних вантажівок, а люди вже мають звичку до легких шалених грошей, то вони навряд чи зупиняться. І треба шукати якісь вантажі, які мають невеликий габаритний розмір, але коштують чимало або скажем так, имеют над рентабельность. О существовании переправы бойцы 92 тоже говорят. Вот только утверждают, что их никто не слышит. Постоянно контролировать рубеж, который неофициально приобрел функции КПВВ, фискальщики и пограничники отказываются. Позиции боевиков слишком близко. А тем временем одна за другой отсюда выезжают машины с грузом. Если контрабанда или что машины, они переправляются дальше, напротив то есть на Сербск. Там переправы лодки стоят, зимой по льду. Так само туда и люди здесь работают, туда ездят в больницы работают. Военнослужащие рассказывают, что транспортное сообщение через переправу наладили местные жители. У других возможности проехать в серую зону нет. Предполагают, что они же занимаются корректировкой огня. К инциденту с расстрелом мобильной группы тоже могут быть причастны местные. С той стороны ходят рыбаки, обычные рыбаки. То есть он рыбак, так самые ополченцы. Они все документы, все они, что живут, что они переселенцы. Он вышел, гражданки посмотрел. Машина военная едет, ага, ждите. Машина есть военная, ага, ждите. Военные утверждают, что мобильные группы по борьбе с контрабандой маршрут с ними не согласовывают, а роковая дорога никем не контролируется. Они думают, что 92-я тут занимается контрабандой и пытается нас поймать. И мы не знаем, что они здесь работают. Вот, и получается, что они, не зная ситуации, присылают людей, которые не владеют информацией, что вот на этой стороне, я ж говорю, тут два автоматчика, они могут любую машину расстрелять, то есть и одно вот, РПГ. И получается, что не согласовывая с нами, они ездят там, где ну, есть опасность и вероятность попасть под обстрел. Эта сторона знает, что мы не нарушаем минской договоренности. То есть мы соблюдаем режим тишины и ни в коем случае его не нарушаем. Ну и, конечно, немаловажный фактор, это не согласованно с действием. В данном случае данной группы, которая проходила по нижней дороге, где, собственно, это и произошло, было бы согласовано с действием, по крайней мере, мы приняли все меры, дабы этого не допустить. Виктория Ковалева, Петр Ковалев, для Донбасс Реалии, Радио Свобода. О том, как сегодня обстоят дела с пунктами пропусков, говорим с пресс-секретарем Государственной приграничной службы Украины Олегом Слободяном. Добрый день, Олег. Добрый Скажите, день. Что такое контрабанда сегодня по классификации вашего ведомства? И является ли контрабандой вывоз или ввоз имущества граждан на оккупированной территории? Во-первых, тут есть несколько моментов, на которые я бы хотел обратить внимание. Там нет границы. Там есть линия разграничения между российско-террористическими войсками и украинскими силами. И поэтому там нет э, пунктов пропуска, таких, э, какие определены постановлениями э, правительства и которые действуют на других участках границы, там, где нет э, этого конфликта. Это во-первых. Во-вторых, поскольку там нет границы, понятие контрабанды, э, оно э, юридически неправильно применимо к э, данному направлению, потому что нет, собственно говоря, границы. Поэтому мы говорим о незаконном перемещении товаров через линию разграничения. Вообще ситуация обстоит следующим образом, что перемещать любые товары можно только в соответствии с порядком перемещения лиц и товаров через линию разграничения, который опубликован на сайте Службы безопасности Украины и утвержден штабом антитеррористической операции. За, перемещ... За противодействие незаконному перемещению товаров через линию разграничения отвечает штаб антитеррористической операции. И на данный момент ситуация сложилась так, что непосредственно мы, пограничники, практически полностью ушли из позиций за пределами контрольных пунктов въезда-выезда. И на данный момент в пределах нашей компетенции остаются только контрольные пункты въезда-выезда. То есть мы там осуществляем контроль за лицами и транспортными средствами, которые пересекают линии разграничения. И наши военнослужащие несут службу на тех блокпостах, которые находятся непосредственно на дорожных Коридорах, то есть на э, линиях, э, на основных маршрутах движения, где размещены контрольные пункты въезда-выезда. То есть границы нет, а пограничники есть? Границы нет, пограничники есть, и это абсолютно логично, потому что э, большое количество людей пересекает линию разграничения. Кстати, а сколько пересекло в прошлом году? Э, в целом где-то э, свыше 4 миллионов 50 тысяч людей пересекло линию разграничения, э, при этом ну, в среднем где-то 50 на 50, то есть э, около 2 миллионов как в, в одну, так и в другую сторону. Это достаточно много, э, но тем не менее по тенденциям этого года мы видим увеличение, э, уже видим увеличение количества лиц, которые пересекают линию разграничения по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Если в течение суток... В прошлом году линию разграничения пересекало где-то около 11-12 тысяч лиц, имеется в виду через э, все дорожные коридоры, то в этом году э, иногда это количество доходит до 25 тысяч. То есть ни о каком железном занавесе, как говорят представители незаконных группировок ДНР и ЛНР, которые Украина якобы строит, речь не идет, если там 4 миллиона человек э, двигаются вдоль линии разграничения? Абсолютно, ни о каком железном занавесе речь не идет, но с другой стороны э, мы должны фильтровать те потоки людей, которые едут через линию разграничения, потому что задача безопасности тут на первом плане, и мы должны обезопасить тех людей, которые проживают на территориях свободных от русской весны и других проявлений, скажем так, нездорового восприятия действительности. Олег, как вы думаете, насколько эффективна сегодня работа этих так называемых мобильных групп или сводных отрядов, или как угодно назвать, по территориям вне блокпостов. И есть ли необходимость приграничникам, которые профессионально выполняют свою работу, быть в составе этих мобильных групп. Мы находимся в составе этих мобильных групп. Таких групп с июля месяца э, прошлого года действует семь они действуют в жесткой привязке к, опять же таки, к плану штаба антитеррористической операции. Эффективность этих групп оценивается, в принципе, как очень высокая. После того, как они начали работать, существенно снизились потоки товаров, которые там различные категории, скажем так, дельцов пытались переместить на временно неподконтрольную Украине территорию. И уже в этом году в 68 случаях представители мобильных групп задержали 75 автомобилей, которые пытались переместить товары на сумму с почти 8 миллионов гривен. То есть это довольно-таки существенные показатели, которые <laughs> подтверждают эффективность работы этих мобильных групп. В прошлом году, когда мы еще находились на э, других позициях за пределами контрольных пунктов въезда-выезда, э, мы тоже активно принимали участие в этом процессе. И в 923, если не ошибаюсь, случаях мы предотвратили перемещение товаров на времени подконтрольную территорию на сумму свыше 500 миллионов гривен. Резонансное убийство волонтера Андрея Галущенко, его еще называют Эндрю, привело к скандалу. В феврале военная прокуратура арестовала двоих подозреваемых демобилизованных бойцов 92-й бригады. Обыски и аресты продолжались и в марте. Экс-министр молодежи и спорта, а сейчас лейтенант 92-й бригады Булатов рассказал журналисту Донбасс-Реалии о возможных скрытых мотивах в атаке на это воинское подразделение. До сих пор происходят постоянные обыски в районе города Счастья, на взводно-опорных пунктах, на командном пункте, в местах, где живут бойцы, в блиндажах. Также обыски проводятся в городе Чугуев, где живет много военнослужащих 92-й бригады, непосредственно в самой бригаде и дома военнослужащих. Парадоксально то, что очень часто военная прокуратура приезжает даже без документа на обыск. У Анатолия Матеоса было достаточно доказательств и фактов о том, что это сделала диверсионно-разведывательная группа. Анатолий Матеос прекрасно знает о том, что нападение на группу Эндрю совершила диверсионно-разведывательная группа. Анатолий Матиас хочет быть генеральным прокурором. Анатолий Матиас наверняка пообещал вышестоящему руководству предоставить результаты. И вместо того, чтобы искать настоящих виновных, вместо того, чтобы организовать спецоперацию по захвату настоящих виновных, он пошел по другому пути. Ему необходимо было отчитаться о проделанном результате, только результат этот ведет э, не к правде, а к личной перспективе господина Матиаса. Эксцесс исполнителя привел к тому, что Эндрю расстреляли в месте, где невозможно было пребывание другой ДРГ. Расстреляли очень профессионально. Кроме того, следы преступления заметались до приезда следственных групп. Мы знаем всю логистику. Это убийство ⁇ вершина айсберга транснациональной преступности, где крутятся слишком большие деньги. Бюджеты сумасшедшие, логистика прохождения ничто по сравнению с прибылью за доставку качественных наркотических средств в Европе. География этого преступления не замыкается счастьем и Луганской областью. Это ЛНР, ДНР, Харьков, Киев, Львов. Фактически вся Украина. В студии «Радио Свобода» пресс-секретарь Государственной приграничной службы Украины Олег Слободян. Олег, а не возникает ли вопрос у жителей, которые остаются в оккупированных районах, например, они решили эвакуироваться на свободную Украину от группировок незаконных сепаратистов, и Решили вывести, например, какое-то свое имущество, холодильник, посудомоечную машину, может быть, или там еще что-то. И вдруг у них нет чека, потому что по этим правилам должны быть чеки на покупку. Что тогда делать в этой ситуации? Ну, во-первых, решение о перемещении в любых материальных средствах принимают все-таки представители фискальной службы. В то же время мы прекрасно понимаем, что в любом э, правиле, скажем так, есть исключения, и э, если действительно мы видим, что это э, мирный гражданин, который реально вывозит свои вещи, конечно же, мы э, рекомендуем представителям фискальной службы войти в ситуацию этого человека и все-таки принять позитивное решение относительно того, чтобы он пересек линию разграничения. А как происходит борьба с коррупцией на пунктах пропуска? Может быть, какие-то есть программы или, может быть, у вас есть статистика, насколько часто дают взятки? У нас очень жестко поставлен вопрос противодействия коррупции. Мы делаем все для того, чтобы это не было пустыми словами, а эта работа была подкреплена реальным содержанием, потому что злоупотребление служебным положением на таких стратегических направлениях, как оккупированные районы, что в Крыму, что на востоке нашей страны, это, мы считаем, недопустимое явление, которое не имеет оправдания. К сожалению, тем не менее, факты такие у нас есть. Но мы, позиция руководства в этом плане очень жесткая. Такие люди увольняются из воинской службы, привлекаются к административной и криминальной ответственности. В целом по линии разграничения в прошлом году было инициировано свыше 500, 500 внутренних проверок службы, службы безопасности нашей внутренней. И она за результатами этих проверок Свыше 200 человек притянуто к административной ответственности, больше 100 человек переведены на другие места службы и понижены в должности, возбуждено 9 уголовных дел относительно нашего персонала. Эту работу мы продолжаем. Вот буквально во вторник на КПВ Зайцева происходила акция мы раздавали гражданам, которые пересекают линию разграничения антикоррупционные флайера, чтобы они понимали, что в любом случае такое явление, как взятка, оно имеет две стороны. Тот, кто берет эту взятку и тот, кто ее дает. И ответственность в равной степени лежит на обоих сторонах этого противоправного действия. Поэтому мы Пытаемся всеми возможными способами противодействовать и будем благодарны гражданам, которые будут сообщать нам о злоупотреблениях нашего персонала по телефону 527-63-63, код Киева 044. Заверяю всех, что любая эта информация она будет проверена и в отношении того или иного военнослужащего будет правовой реагирование. 4 миллиона человек, достаточно большое количество граждан Украины, которые пересекают линию разграничения. Справляется ли ваша служба и какой прогноз? На этот год, насколько вы ожидаете увеличения миграции между оккупированными территориями и большой Украиной? И как будете справляться? Может быть, каких-то людей будете нанимать новых или передислоцировать куда-то? Мы делаем все для того, чтобы справляться, но на самом деле действительно надо понимать, что те контрольные пункты въезда-выезда, которые функционируют, это не стационарные пункты пропуска на других участках территории, на других участках границы которые возникли здесь в силу обстоятельств. Протяженность линии разграничения 415 километров, там действуют временные сооружения, контрольные пункты въезда-выезда, которые в среднем рассчитаны на пропуск около 3000 лиц в сутки и где-то около 1000 транспортных средств. На данный момент на таких дорожных коридорах, как Зайцево, Новотроицкая, Маренко, иногда в сутки оформляется до 8 тысяч э, лиц и э, около 3 тысяч транспортных средств, то есть превышение э, максимальной пропускной э, возможности э, где-то в два в два с половиной раза. Понятно, что это создает неудобства и для граждан, и понятно, что это создает дополнительную нагрузку и на наш лишний состав. Но мы пытаемся максимально увеличивать количество людей, которые работают в контрольных пунктах езда-выезда. И вы знаете, практически каждую неделю, два, а то и три раза время работы этих контрольных пунктов езда-выезда мы продолжаем, потому что не все люди успели проехать вовремя через линию разграничения. В то же время это временные трудности, и это производные от основной причины такой ситуации, от того, что Российская Федерация спровоцировала эту ситуацию, введя войска на территорию Восточной Украины, спровоцировав те негативные процессы, которые, собственно говоря, мы сейчас и вынуждены ну, в завершение выпуска хотелось бы еще раз подчеркнуть для наших зрителей, что ни о какой границе между Донецком и Краматорском речь не идет. Это всего Абсолютно. линия разграничения. Абсолютно. Ни о какой границе речь не идет, поэтому э, все сооружения, которые там есть, это временные сооружения. Та ситуация, которая есть, это временная ситуация, и она решится только после того, как будет восстановлен контроль над территориальной целостностью Украины, и мы выйдем на тот участок границы, который пока что является нам не подконтрольным. Спасибо, Олег. Олег Слободян, пресс-секретарь Государственной приграничной службы Украины, был сегодня гостем Радио Свобода. Этот выпуск программы «Донбасс Реалии» вы всегда можете найти на нашем сайте Украинской службы «Радио Свобода» или на YouTube-канале. Также рекомендую подписаться на «Радио Свобода» в социальных сетях, чтобы быть в курсе самых последних новостей как Донбасса, так и всей Украины. И еще каждый день на сайте выходит радиоверсия программы «Донбасс Реалии», и вы всегда можете скачать себе подкасты свежих выпусков, даже если находитесь на неподконтрольных украинскому правительству регионах. А сегодня на этом все. До свидания.